Всем привет, опять я, Стик. Ладно, хочу я, да, Стик я. Так, поехали, настройки. Нет, начало. Мы проходили, давайте Юджина. Девочку будем попозже проходить. Вот. И нету белого экрана этого. Что я тебе сделал опять? А что я сделал? Я ему маску могу сменить. У меня же есть другая. Инвентарь. Да, в связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город. Не жил. Я хочу этого чмыря увидеть. Это же я 2 звука сделал, поэтому. Бежим. Джейбертон. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Вот первый ковар. Не тот. Все. Так. Первая готова. Что нам надо было сделать? Открыть и закрыть. У нас вилла есть. Мы можем его уколоть. И посадить в эту клетку и бежать. Погоди. Вроде все на месте. Ребята, скоро буду видео снимать очень разы, потому что я уезжаю в больницу. Надо стульчик. Лампочка есть. Стульчик. Теперь носим стульчик сюда. Ставим. Берем кассету. Несем стульчик обратно.
Включаем. Берем. Понял. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами, но просто какие-нибудь сумасшедшие психи. И сюжет... Здесь что-то есть? Вот. А то вообще зашибись. Отвертку мы используем вот сюда. И вот каждый раз это вот такие вот страшные штучки, заморочки. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, с 7 людьми ты сдох, и ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится... Шукаю сюда. Пока что мы его вызвали только 2 раза. 402. 402, запоминайте. Ладно, сам запомнил, спасибо. Так, 402. Открыть. Так, ага. Так, все готово. Угу, дальше. Давай, иди. Ну, если он сюда приходит, значит все нормально. Ничего не забыл больше. Вроде нет. Иди отсюда. Я не смешаю, потому что у меня в руках ключи, ладно. Да иди быстрее. Так, вот теперь смотрю. Сейчас мы, наверное, быстрее пройдем, чем надо. Что как? Так, все, бегу. Надо покушать мелкий вей. Он заснул. Что мы взяли? Так, что мы забыли? Да, все на месте. Быстрее, быстрее, пошли. Какой же он слепой, если не замечает то, что я сломал дверь.
Сейчас мы его пройдем. Ключ от чемодана у меня. На самом деле, я забыл свет включить. Так, погоди-ка. Что-то здесь... Сори, извини, я свет не хотел включать. Кто включил свет? Не я, нет. Ты забыл. Фух, я думал, он уже убьет меня. Да ё-моё. Так. Думаю, что меня отмечнет. Да ё-моё, магнит. Я уже надеюсь, нитка будет. Иди назад теперь. Поднимайся теперь. Да, все. Так, мы сейчас закрываем. Бежим с отверткой. Открываем книжки. Так, что же я еще громкого не делаю? Моя нога! За шум! Отличное место, чтобы спрятаться. Да не поверишь, я уже прячу. Где ты, черт возьми? Моя собака пришла. А ну заткнись. А ну заткнись! Надо замереть его, когда он поднимется на чердак. Решил поиграть в прятки! Давай. Все. Ну что же, ребята, все. Оставлю отзыв 5 звезд. Это лучшая игра. Это головоломка. Да. Графика, да. Это игра, ты за графика. Нет. Все, опубликовать. Это лучшая игра. Все, до свидания. Всем пока, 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 пока.